Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. Only shooting stars break the mold. It's a cool place, and they say it gets colder. You're bundled up now, wait till you get older. But the media men beg to differ, judging by the hole in the satellite picture. The ice we skate is getting pretty thin. The water's getting warm, so you might as well swim. My world's on fire, how about yours? That's the way I like it, and I'll never get bored. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. All that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Go for the moon. Go for the moon. Go for the moon. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars. Somebody once asked, could I spare some change for gas? I need to get myself away from this place. I said, yep, what a concept. Could use a little fuel myself, and we could all use a little change. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I'll hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with it? Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking the back streets? You'll never know if you don't go. You'll never shine if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a rock star. Get the show on, get paid. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. And all that glitters is gold. Only shooting stars break the mold. Неважно, холодно там или жарко, кто куда, я на рыбалку. Беру катуху, приманки и палку. Кто куда, я на рыбалку. Неважно, холодно там или жарко, кто куда, я на рыбалку. Необходимо, как автомобилю, заправка. Кто куда, я на рыбалку. Данная песня вряд ли интересна будет многим. Переключай, если второй куплет ждал от Лехи. Вроде о спорте она и вроде о природе. Если не против, давай посмотрим, что как происходит. Как бешено сердце стучит в трепетном предвкушении. Как встаешь в темень, без тени сожаления, остолбенение и дрожь. С кофе улетит и кое-как собьешь аппетит. Вперед, жизнь движения. Дремлет река, она серой подернута дымкой. Спит камыш, блестит роса на
всякой травинки. Водная стиль молчит недвижимой гладью. Минута, ветер мчит по ней едва различимой рябью. В потемках пару забросов, все четко, то вот кайфа нет. Готова новая головоломка. Что за приманка ей нужна, что за проводка? Руки дрожат, дыхание сперто, где ж ты, чертова поклевка? Если тебе надо, то держи меня за чудака. Но я рыбу отпускаю всю в радость, не на показ. Не беру с собой подсак для собака. Те, кто в дом мешками тащит, тот хуже. Ведь мы из Кубани, это оттуда, где Вася Мандюкин и Антон Волжанин, Панчоха Саня, где и Вашков, Колесников и Леша Жанин. Ага, и мы хотим, чтобы вы знали, неважно, холодно там или жарко, кто куда, мы на рыбалку. Беру катуху, приманки и палку. Кто куда, мы на рыбалку. Неважно, холодно там или жарко, кто куда, а мы на рыбалку. Необходимо, как автомобилю, заправка. Кто куда, а мы на рыбалку. Не скажу, что я заядлый рыбак. Живу так, как будто в свое время Бигги, Тупак и Вутанг. И жизнь моя пускай гастролями насыщена, но если на рыбалку я настроен, то ты не отыщешь нас. Легко укатим дружной толпой на пикапе. А кому вникать, не кайфте и не вникайте. Топили б 200, но тут на прицепе катер. Так что будем на месте, скорее всего на закате. За эту песню можешь съесть нас потрохами, но мы вместе так или иначе будем в Астрахани. Оттуда по ухабам еще километров 100. Вечером уха будет палатки, гитара, костер. Спросишь, что нам не сидится в камышах у себя на Дону? Да нас тут знает каждая птица, а там еще поплавок не тонул. Женек, Юрец, Антон и Василий, как бы там ни тусили, но в 6 утра все в силе. Катер на воду, а это значит я буду рыбачить. А это как ветрюку потабачить у всех на виду. И мы плывем не в океане фальши, на Волге порыбачим и несемся дальше. Неважно, холодно там или жарко, кто куда, мы на рыбалку. Беру катуху, приманки и палку. Кто куда, мы на рыбалку. Неважно, холодно там или жарко, кто куда, мы на рыбалку. Необходимо, как автомобилю, заправка. Кто куда, мы на рыбалку.